И всем привет, с вами Коля Лапа, и сегодня я расскажу, как сделать палатку такую и костер. Для этого вам понадобится блок древесины, поднять его на 3 блока вверх, сделать вот так. С этой стороны делаем то же самое. Опа. Так, так, так. Делаем вот так. Подлагивать немного. Я уже 2 раза убивал эндер дракона, у меня там всякие порталы. Вот так. Делаем. Вот так, вот так. Так, вот так, вот так, вот так, вот так, так, так. Так делаем. И вот так. Опа. Я случайно там задел. Так, тут обводим вот так. Вот внутри потом вы можете поставить коврик, палки, ну, чтобы это типа по-реалистичному выглядело, то, что палатка держится на этих палках. Давайте вот здесь включим. А костер мы можем сделать из полублока. Дальше нам нужен особенный блок. Вот этот камень нижнего вроде, да? Камень нижнего мира. И как всегда наша зажигалка. Блин, случайно выбросил. Камешек. Все. И всем дальше, наверное, известно, что надо делать. Опа, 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 опа. И поджигаем. Костер готов. Все. На финал я покажу, как сделать. И сейчас пролетаем. Заткнись. Так, давайте вот это вот сюда сложусь. Вот я тут, у меня всякие яйца лежат, я тут всяких мобов на выживалке убиваю. Где это? Да, вот он. Вот вы видите, да, такой iPhone X выключенный, прикольно. Да, ребят, выглядит. А вот это вот такой, типа обои вот. И хотите, я расскажу, как это сделать? Смотрите, это очень легко и просто. Элементарно. Надо найти только кое-что. Ладно, я это возьму. Это нам понадобится. Выключенный черный флаг. Для этого вот этот. Далее нам понадобится краситель. Это серый, лаймовый. Этот какао-бобы. Сейчас я возьму себе этот. Ой, не этот, а вот этот.
выключены. Его очень легко делать. Делаем вот так. И обводим вот это все вот так. Получаем вот это. Вот такой он. У нас прикольненький вот. Смотрите вот. И в наковальне вы его можете переименовать. Дальше. Чтобы сделать такой, нам надо сделать вот так. Обвести его. Получаем такой. Дальше. Такой мы делаем вот так. И вот так, какао-бобы. Потом ложим его сюда. Ложим сюда. Получаем вот такую. Ложим его сюда. Берем вот этот зеленый краситель. И получаем вот это. Вот вы видите, вот тут у меня сбоку такой немного... Вот смотрите, вот видите, у меня он сбоку немного такой серый. Давайте лучше не серый будем применять. Берем... Я красный, к примеру, возьму. Потому что я люблю красный, но больше, конечно, зеленый. Вот так делаем. Сделаю. Случайно так сделал. Опа, вот так. Блин, только я кое-как напутал, но я кое-как сейчас это попробую исправить. Ложим сюда, ложим сюда. Да, то, что надо, вот так. Все, смотрите, что я сейчас делаю. Настройки. Просто, чтобы увидели хорошо видео от третьего лица спереди. Продолжить. Опа. Круто, да? Вот такой есть. Так. Блин, надо зайти как-то в сундук попробовать. Не вижу от третьего лица. Заходить в сундук. Черт. Ниже. А теперь смотрите, выключу. Круто? Кому тоже нравится, жмите лайк. Хотите, я вам расскажу, как сделать компьютер в Майнкрафте? Так. Сейчас посмотрим, сколько видео уже длится. Ладно, давайте я в следующей серии расскажу, как сделать компьютер. Так что всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.